Друзья, добрый день. Вольтаж, Кетчевская, Юра, турбины. Да, вообще очень интересный агрегат. Давайте мы сейчас послушаем, что он нам расскажет. Давай, Юр. Привезли турбины. Mercedes 221 кузов, S-класс, на полном жире, если касаемо мотора 4,7, 435 лошадиных сил. Турбины, в принципе, Мощный зарекомендовали себя как очень живучие. Единственная у них проблема, это такое у них заболевание, это хлопушка, заслонка Westgate. Ага. Она, именно втулка, которая держит ее, стачивается по диагонали. Из-за этого появляется вот такой люфт. И очень много водителей таких машин получили сердечный приступ, когда они заводят, а там начинает металлическое лязгание, и он думает, что ему приехал мотор, да, готово дело. А на самом деле все это вот, собственно, вот хлопушка и есть. Да. Там она еще работает на разряжении, то есть сначала, когда заводится двигатель, она закрыта, и поэтому, когда заводишь, вроде ничего нет. А потом, когда начинаешь газовать, она приоткрывается, начинает дребезжать. То есть у человека логическая цепочка. Я даю газа, она начинает дребезжать. Там что-то стучит в моторе. Вот. Ну все, инфаркт, да. Побежали в сервис. Будет произведена замена обеих заслонок Westgate. Они у меня уже на складе присутствуют. Вот, два ремкомплекта. То есть это доступная запчасть? В какой-то степени? Доступная в какой-то степени запчасть. Это доступно не везде. Это мы знаем, где брать. Да, эксклюзивная вещь. Мы знаем, где брать. Так что, друзья, вот сразу поправочка, да, если у вас такой мотор, если у вас такая турбина, то запчасти, вот, мы знаем, где взять. Так. У себя в складе. Так, ну что, тогда разбираем. Да, просто разборка сначала, просто отделим отдельно горячую часть, чтобы с ней было удобно работать, ничего не повредив при этом. Потому что картриджи хорошие, мы их оставляем. Ага. Вот. Так, подожди, а хорошие картриджи, это ты как сделал вывод? У меня есть определенный прибор, который меряет биение вала в одну. То есть не разбираем? Я зажимаю в тиски, да, устанавливаю этот прибор, и мы проверяем там осевое биение, осевой люфт точнее, и радиальный я как бы уже по опыту могу руками почувствовать. Просто осевой люфт, он настолько маленький, что его почувствовать можно только, допуски его можно узнать только определенным прибором. Ну, понял. То есть у нас он есть, и ты это сделал? Да. Ага. И, в принципе, нигде нету никаких подтеков масла, это что говорит о том, что она, в принципе, и мотор работает стабильно, с мотора не кидает, и сама турбина работает исправно, с нее масло ниоткуда не течет. Вот, вакуумники я тоже проверил уже. Поэтому... это стандартная схема, ты нагнетаешь туда этот самый, да, и проверяешь, как он держит, не держит. Поэтому остается, грубо говоря, только это. Поэтому мы отделим горячую часть, эту отдельно кинем пока в ультразвуковую мойку, чтобы там все есть какой-то нагар, какая-то закачивалка обслуживание такое, по сути, да. Просто, небольшое обслуживание. Ее сначала мы сделаем, заслонку, а потом отпесочим уже, потому что, лучше после того, как ты отремонтировал заслонку, песочить, а не заранее. Вот, все, тогда погнали. Приступаем. Да? Так, пока Юра занимается горячей частью, я хотел вам показать, друзья, как снимают сервисную турбину. Вот видите вот этот патрубок, да? Они даже не удосужились снять хомуты и патрубок снять с холодной части, они просто его срезали. Вот, наверное, есть в запасе патрубок, да, будем надеяться. Так, смотрите, значит, саму хлопушку Юра уже снял. Ну, покажи ее нам. Да, вот. Ну вот она, да, то есть понятно. И теперь что? Теперь надо вот эту втулку тоже вынимать, да? Да, теперь есть специальное приспособление курительское, с помощью которого аккуратно ее выколачиваешь. В данном случае ее можно вовнутрь вбивать. Есть, которые вверх достаются, это... это специальное приспособление, да, которое у нас, естественно, есть. Ну все, то есть втулку вынимаешь и ставишь ремкомплект. Да, сейчас втулочку вынем, посмотрим, как внутри. Там почистим все хорошо и уже будем... Понял. Так, ну вот, процесс. Да, Все, заменили, значит,
выбили втулку, выставили все по меткам, как нужно. Осталось только запесочить и перепроверить, перемерить по кругу. Примыкание вот Да, этой хлопушки примыкание, к корпусу. Ну, в принципе, как бы работа сделана. Ну да, люфта смотрим, да. уже как бы нет как такового. Она так Ну да, та-то перебежать вообще не будет. болталась, как непонятно что. Ок. Так, ну вот она красота. Все, Юр, расскажи, пожалуйста, резюмируя, да, что у нас здесь. Сейчас после уже песочки я проверяю, насколько соприкасаются хорошо. То есть все зажимает плотно. Да. Ага. Ага, отлично. То есть у нас заменена хлопушка со втулкой, со всеми делами, все красиво. И теперь, ты еще помыл эту самую, да? Я так понимаю, холодную часть, да? Да, я помыл холодную часть, ее так чутка отмыл. То есть она, в принципе, в норме, как ты говорил. Да, И осталось только собрать турбину. Да. Ну, замечательно. Сейчас покажем еще результат итоговый, и будет вообще все хорошо. Все. Юра, давай завершим эту эпопею. Что у нас здесь в итоге? Вот это вот турбина великолепного вида, полностью работоспособная, насколько я понимаю. Да. Да, и основная проблема – это замена вот этой вот хлопушки. Ну, теперь он работает исправно, все перепроверил, все зазоры. Осталось что у нас? Осталось вторую, Осталось еще так как один. на этом автомобиле их две, осталось вторую сделать точно так же и отдать клиенту. Юр, спасибо тебе большое. Честно говоря, вот эпопея интересная. Спасибо. До встречи.